Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Татьяна Веретинская. Петушок, красный гребешок, золотые шпоры. Сказка. Жил на свете петушок, красный гребешок, золотые шпоры. Это был самый главный петух на земле. Только заслышав звуки его голоса, на небе просыпалось ясное солнышко, потягивалось золотыми лучиками и выглядывало из-под розового одеяла утренней зорьки. Начинался новый день. Петушок очень гордился своим званием до тех пор, пока не произошел вот такой случай. Однажды зимним морозным утром взлетел петушок, красный гребешок, золотые шпоры, на забор. Поднял вверх голову в красной короне, на шее заиграли, переливаясь всеми цветами радуги, его яркие перышки. Красавец захлопал крыльями, закрыл глаза, широко открыл клюв и... О, ужас! И ни одного звука не вылетело из его горлышка. А солнышко продолжало крепко спать. Спали дети и взрослые. Спали машины в гаражах, трамваи и троллейбусы в депо. Весь город спал. Петушок сидел на заборе, и ему стало очень страшно и стыдно. Он подумал, что же будет, если солнышко не проснется? Уже совсем готов был заплакать главный на земле петух. Но на его счастье пролетала мимо мудрая сова. Она заметила опечаленного петушка и опустилась рядом с ним на забор. «Что случилось? Почему ты такой грустный, печальный?» – спросила сова. «Как же мне не грустить, печалиться, когда у меня не выходит песенка? Пропал голос, заболело горлышко, а без моей песенки солнышко не проснется, и земля совсем застынет», — еле слышно прошептал петушок. Не удержался и заплакал. Тогда сова, которая знала все на свете, сказала: «Я придумала, как тебе помочь. За горами, за лесами есть волшебное озеро с серебряной водой. Тебе надо лишь испить этой водицы, и голос зазвучит, как прежде. Солнышко услышит твою песню и проснется. И настанет светлый день». И тогда сквозь слезы прошептал в ответ петушок, красный гребешок, золотые шпоры: «Я ведь не знаю туда дороги». «Не беда», — успокоила его сова. «Лети за мной, я буду указывать тебе дорогу». Еще сильнее заплакал петушок. От стыда еще ярче покраснел его гребешок. И он честно, положа крыло на сердце, признался, что летать-то он может лишь на забор, да с забора вниз. Ой, как же ему было совестно! Но все на свете знающая сова и тут не растерялась. Вытерла ему платочком нос, то есть клюв, смахнула с перьев слезы и сказала: «Не отчаивайся, мы попросим птичку-синичку помочь твоему горю». Как раз в это время мимо пролетала маленькая синичка. Она собиралась полечить яблоньку от жуков-вредителей, спрятавшихся на зиму под кору. «Ну, держитесь, вредные! Я спасу тебя, яблонька, не будут они летом портить твои плоды», — грозилась бойкая печушка. Подозвала сова синичку и поведала ей о беде, приключившейся с этой важной коронованной особой. Петушок стоял, низко опустив свой красный гребень. Солнышко спало крепким сном, а земля уже замерзала. «Помоги, синичка!» – взмолился шепотом петушок. «Чем же я могу помочь?» – участливо спросила маленькая птичка-синичка. «Выручить из беды петушка можешь только ты», – проговорила вещая сова.
Необходимо принести 3 капли серебряной воды из волшебного озера. И когда петушок промочит этой водой горлышко, снова захлопает крыльями, поднимет вверх голову в красной короне, закроет глаза и запоет свою утреннюю песню, солнышко услышит и, наконец, проснется, и настанет новый день. Торопись, Синичка, пока не погибли почки на деревьях и семена в земле. Стрелой помчалась Синичка к волшебному озеру. Прилетела к озеру, а оно застыло. Всю его поверхность, будто стекло, затянуло крепким ледком. Что же делать маленькой птичке? Чуть не плачет крошка. Как же она поможет петушку? Ведь если не разбудить солнышко, студеная зима заморозит всю землю. Застынут стволы и веточки деревьев. Вдруг она увидела, что из-за кустарника ей навстречу идет дерево. «Ой, так не бывает, чтобы деревья ходили», — подумала Синичка. Тут кусты раздвинулись, и на берег вышел большой олень. Это его рога птичка приняла за ветки дерева. Бросилась к нему Синичка. «Помоги нам, олень, ты же не откажешь, ты же благородный». Все рассказала она оленю про несчастного петушка. «Конечно, я помогу вам. Всегда надо выручать тех, кто попал в беду», — сказал олень. Подошел он к самому озеру, стукнул копытцем ледяную корку, она и треснула. Набрала Синичка полный клювик студеной водицы. Только кивнула оленю в знак благодарности и мигом помчалась в обратный путь. «Пожалуйста, пустяки, нам, оленям, без солнышка тоже плохо», — сказал благородный олень. Но Синичка этого уже не слышала. Она торопилась выручать потерявшего голос бедолагу. Прилетела, села на забор рядом с петушком и совой. Тяжело дышит. Она так спешила и молчит. «Ну что, принесла?» – спросили петушок и сова одновременно. Часто-часто закивала птичка-синичка. Мол, да, принесла. Мудрая сова поняла, почему молчит Синичка, и сказала: «Теперь слушайте, что надо делать. Ты, петушок, пошире открой свой клюв, а ты, Синичка, подлетишь и выльешь драгоценные капли серебряной воды ему прямо в горлышко». Так они и поступили. Лишь только волшебные капли попали петушку в горлышко, глазки его повеселели. Он бодро захлопал крыльями, поднял кверху голову в красной короне. На шее заиграли, переливаясь всеми цветами радуги, перышки. Он закрыл глаза, и звонкая серебряная ку-ка-ри-ку разлетелась на всю округу. Но крепко спит солнышко. Еще громче запел петушок свою утреннюю песню. Ку-ка-ри-ку! Донесся звук до самого неба. Заворочилось солнышко во сне. И в третий раз уже во всю силу, как закричит петушок, красный гребешок, золотые шпоры. Ку-ка-ри-ку! Услышала песню солнышко, сладко потянулась, выглянула из-под розового одеяла утренней зорьки, бросила на землю робкий лучик и тут же выскочила и засветила, что есть мочи. И начался новый долгожданный день. Согрело солнышко остывшую за время долгого сна землю, приласкало озябшие веточки, и жить на земле всем стало светло и радостно. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.